Hi, I'm Mila Alonza. Come along with me as I explain the word of the day and some of its uses. Привет, добро пожаловать на мой канал. Это рубрика Word per Day, слово в день. Indian summer, что это значит? The sun took a step back. The leaves lulled themselves to sleep. And autumn was awakened. И солнце сделало шаг назад. Листья убаюкали себя. И осень была разбужена. Indian summer. Бабье лето. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и до встречи в следующем видео.